пацаны. Чё нахуй, не понял, блядь. Ну это, да, и эта хуйня тоже выдает говно, это ебаный, блядь. Надо еще. Надо потихонечку выкинуть все, что он выдал. Мне кажется, что печка тоже кошечки плавит, только дольше. Ой, коробки. Только дольше. Да что ты? Так, короче, я использованные ведра выкидываю, а вы... Да, сука. Да, зачем ты его... Косяк, она тебе мешалась? Я вообще не его хотел взять. Можно я руку засуну? Да, да сгори, блядь. Открыл. Воду. А у меня рука. Да, сука. Карина. Она быстро чернеет. Она вообще... Кодякса. Выпускайте. Раз. Соберитесь. Никитос, давай с тобой использованное ведро выносить. Подарочек. Ой, боже. Так, это мешает ловить маслин. Блять. Ова. Я за коробкой не видел. Просто это пиздец, блять. Ой. Я ведра чистые ставлю использовать. Так, блять, стойте, у нас координация нарушена. Построились, блять, построились. Там мы чистим, чистим. Вот три ведра моем. Сейчас люди ходить не умеют, там координация не поможет. Ходите на шифте. Я в КС играю, что ли? Кошмар. Новый надо лед. Чтобы быстро очистить надо. Раз ведро. Чтобы быстро очистить метлу, на правую кнопку на ведро нажимай. Не слушайте его, не блять. Повелся. Питер, гнить, падать, блять. You got your bait. Она уже не утро дает, а кишки с руками, вы понимаете, раскончились. Она же часто ее дико использует. Чистое ведро. Кто сточек, кто-то кровью шагает, блядь. Еще 4 чистых. Пионеры вряд ли шагают кровью. Что за дела? Все 5 чистых. Блин, как она быстро черным становится. Блять. Негр, сука, следит красной хуйней, блядь. Кто из нас негр? Ты что, ты имеешь в виду против черных? Ты следишь, сука, нигер, ёбаный. Я не нигер. Я не знаю, нигер я или не нигер. У меня жёлтые руки. У меня проблемы с организмом. Ты китаец, ёбаный? Поближе, можно ведра? Кого-то с ведром. Так, новый ведро. Вот там еще надо пингануть. Блять, я слежу, что ли? Так. Бля, дайте мне поебать тряпкой. Ну, чем грязный черный.